Про доброго слона и щенка. Жил в зоопарке добрый слон, и дружил со всеми он. Зебры, волки, лев, питон говорили, друг нам слон. Вот решил слон как-то раз прогуляться в поздний час. Город спит, и тишина, не бегать во тьме слона. В парке пусто, нет людей, ветер, слышен шум ветвей, дождик, лужи, слон идет, тихо песенку поет. Топ-топ-топ, люблю гулять, под дождем ходить, мечтать. Сколько прочь, исчезни грусть, погуляю и вернусь. По аллее шел наш слон, вдруг услышал шорох он. Думал, шум фонтана брызг, оказалось, чей-то визг. Под скамейку и комок, пригляделся там щенок. Тот замерз, совсем промок, даже двигаться не мог. Слон бедняжку пожалел и, прижав к себе, согрел. И сказал, пойдем со мной, отведу тебя домой. Но щенок не знал, где жил, помнил, а потом забыл. И не растерялся слон, в зоопарк щенка взял он. Стал щенок жить со слоном, он нашел свой теплый дом. Здесь и вкусная еда, и защита есть всегда. А с тех пор щенок подрос, он большой красивый пес. Без работы не сидит, зоопарк он сторожит. Про доброго слона и щенка. Жил в зоопарке добрый слон, и дружил со всеми он. Зебры, волки, лев, питон говорили, друг нам слон. Вот решил слон как-то раз прогуляться в поздний час.